Короткое видео про стук в багажнике Соляриса, да и других автомобилей. Очень часто бывает, что из багажника доносится стук, и мы не знаем, откуда он исходит. Причин множество. Отходит обшивка, не закреплена запаска, там что-то еще в багажнике дребезжит, да много причин. Но вот хочу показать вам именно свою причину, которая была у меня. Все банально просто. Не закрывалась вот эта вот спинка заднего сиденья. Вернее, закрывалась она, но видно не до конца. Потому что вот в этой щели были забиты вот данные предметы. Две ручки и вот такие игрушечки от Киндера. Они торчали вот здесь. И, видать, когда ехал на кочках, создавался вот такой стук. Они постукивали. Я, короче, себе сломал всю голову, откуда идет этот стук. Вообще с ума сходил, не знал. Оказалось, все банально просто. Просто убрал эти предметы из-за спинки заднего сиденья, и, о чудо, надоедающий звук исчез. Просто пропал. Вот и все. Возможно, кому-то поможет. Спасибо за просмотр. Всем удачи.